Добрый день, уважаемые подписчики. Сегодня с вами канал Андрей Флорида. У нас автомобиль Volkswagen Passat 2007 года выпуска с двигателем 2.0 автомат. На этом автомобиле мы сегодня заменим опорные подшипники передних стоек. Зарокотал подшипник левый, правый гораздо тише, левый гораздо громче, скажем так. Поднял автомобиль, снял колесо. Теперь назад наживляем два болта. Берем головку. Головка на 27. Здесь сверху вентиляцию мы втыкаем металлическую отвертку, вентиляцию диска. И головкой на 27 откручиваем болт. Привод идет мягенько, хорошо. Откручиваем его полностью. Снимаем пружину суппорта. Сзади на суппорте мы снимаем вот этих два колпачка, которые у нас закрывают направляющие на суппорте. Берем шестигранник и откручиваем. Шестигранник на 7. И также сверху. Берем отвертку и отжимаем маленько суппорт. Потом мы его еще до конца отодвинем. Откручиваем шаровую опору. Головка здесь на 16. И откручиваем рулевой наконечник. О, пульник на наконечнике разорван. Головка на 17. Брызгаем на стойку стабилизатора, смажем ее. Головка также на 18.
берем сплайн многогранник, здесь 12-гранник, М6. Держим им шток. И откручиваем шаровую опору. И откручиваем стойку стабилизатора. Так, стойку отвязали. Теперь вот здесь вот у нас сверху крючок на 10 болтик крепления кронштейн, проводки и тормозного шланга. Мы его тоже откручиваем. Снимаем рулевой наконечник. Берем съемник и подталкиваем подпыльник. Сейчас немножко будет щелчок. Вот такой вот щелчок. Наконечник еще живой, а пыльник уже разорванный. Сейчас посмотрю, может быть, что-то из старого подберу какой-нибудь пыльник. Берем до конца, отжимаем колодку. Вернее, не до конца, а чтобы она у нас позволила снять супер. С этой стороны у нас есть еще разъем датчика АБС. Слышно, как трещит. Снимаем вот этот разъем. Для этого мы сюда вставляем отверточку и не сильно приподнимаем ее. Но не сильно, потому что флажок можно отломать. Потихонечку подвяжу я суппорт. Так, суппорт я подвязал. Все, у нас здесь все отцеплено снизу. Кроме опоры сверху, там болты прикручиваются насквозь. Как правило, они на Volkswagen'ах закисают. Сейчас мы их побрызгаем. Теперь опускаем автомобиль. И сверху снимаем дворники и снимаем жабо, чтобы добраться до нашей опоры передней стойки. Снимаем заглушки. Снимаем вот эти клипсы металлические, вот такие скобы.
и снимаем вот эту резинку. Откручиваем гайки. И поддеваем вот здесь от лобового стекла. Жабо. Здесь у нас уголки заходят, поэтому, чтобы их не сломать, но на стекло не упираемся. Все делаем через палец, к стеклу не прислоняемся, иначе оно лопнет. Вот для чего все нам это надо. Откручиваем вот этих три болта. Головка на 13. Также ослабим центральную гайку. Гайка на 21. Частично гайка ослабилась, но дальше нам надо шток держать. Два болта хорошо открутились, а третий выеживается. Ну что, только подумал, что все идет легко, лучше бы не думал даже. Оборвалась гайка на чашке. Теперь надо обрезать шляпу.
Так, ну хорошо, хоть столько выкрутилось. Не надо будет резать сверху. Мы ее сейчас сбоку отпилим. Отпиливай. Снизу поджал домкратом. На ножовке полотно развернул вот так вот боком. И спиливаем головку. Вот такой бывает геморрой на Volkswagen'ах. Гайка еле держится. Вытаскиваем. Снимаем с шаровой опоры и вытаскиваем целиком. Выталкиваем привод. Стянул стяжкой пружину. Теперь шестигранником на 7 держим наш шток. Головку. Головка на 10. Газовый ключ. Вот так колхоз получается. Вот гайка, которая у нас оборвалась, держится всего ничего. Чуть закусила, обрезала. По-хорошему надо менять опору. Но мы менять не будем, подложим гайку с гровером снизу. Вот подшипник, который уже устал. Опора передней стойки оригинальная, 31, то есть опора передней стойки у нас фирмы Limfjorder, 31-764-01. Вот такая опора. Я, наверное, сразу возьму, добавлю смазки. Скрыл Limfjorder, смазки достаточно. Добавлять не нужно. Закрываю на место. Одеваем пыльник. И ставим его на место. Одел пыльник снизу на пластиковое кольцо.
Все, затянули. Снимаем стяжки и идем устанавливать. Наживил, я поставил стойку, наживил два этих болта, я их смазал. Также сейчас снизу вставляю вот этот болт, сверху будет шайба и гайка. Болт будет стоять снизу, который я обрезал. Смазываю его и подталкиваю. Ну, вот теперь подтягиваем. Собираем снизу. Прикручиваем стойку стабилизатора. Дело в том, что замена опорных подшипников нам ничего не даст. Скрипит не опорный подшипник, хотя звук как у опорного, а скрипит сама стойка. Шток в стойке крутится и издает такие скрипы. Вот такие вот дела. А со стойкой можно сделать только ее замена. Здесь еще оригинальные стоят. Прикручиваем стойку стабилизатора. Прикручиваем гайку привода, болт привода. Устанавливаем на место суппорт. И закручиваем вот эти направляющие. Закрываем пылезащитными колпачками. И устанавливаем пружину. Затягиваем привод. Вставляем отвертку снизу и затягиваем. Thank you.
Теперь закручиваем сверху. Одеваем разъем на датчик АБС и прикручиваем болтик крепления кронштейна. Одеваем рулевой наконечник. Вот он. Надо менять стойки. Ну что, здесь мы все собрали, ставим колесо, опускаем и собираем сверху. Вторую сторону я делать не стал, смысла нету, вторая сторона скрипит точно так же, стойки менять и потом тогда уже сделаем. Сейчас берем, продуваем посадочное, куда у нас жабо защелкивается. Брызнем его силиконовой смазкой. И защелкиваем жабо. Защелкиваем фиксирующие скобы. Одеваем резинку уплотнительную. И прикручиваем дворники. Thank you.
Ставим колпачок. Все. На этом замену опоры передней стойки мы закончили. Но предстоит у нас еще покупка и замена передних стоек, так как скрипела не опора, а стойка. На этом все. Всего вам доброго.